Никто не в безопасности. Никто не готов. И каждый... Я готов. По вашей команде. Боги покинули терминум. Наш мир в огне. Окончательная жатва началась. Никто не в безопасности. Никто не готов. И каждое неправильно принятое решение может привести нас к большему количеству смертей. Но пока мы живы, мы должны дать отпор. Как триллер вы хотите? Никто не в безопасности. Репетируем, никто не готов. И каждое неправильно принятое решение может привести нас к большему. Готов? Пожалуйста. Боги покинули терминум. Наш мир в огне. Окончательная жатва началась. Никто не в безопасности. Никто не готов. И каждое неправильно принятое решение может привести нас к большему количеству смертей. Но пока мы живы, мы должны дать отпор. Эй, рейнджер! Раз, два, три, четыре, пять. Можно прибрать мне в ушки чуть-чуть крики. Эй, раз, два, три, четыре, пять. Эй, рейнджер! Я активируюсь от движения. Переверни меня! Ну, готов. Эй, рейнджер! Я активируюсь от движения. Переверни меня! Сейчас я вам покажу мастерство тонкой нарезки. Извините, что я без приглашения, рейнджеры. Тебе не поймать меня. Активирую суперскорость. Господин, эту ведьму-то, мы ее сожгли. Она же рыжая. А что нам сказали, мы и сделали. А что? Наше дело маленькое. Никак нет, ваше сиятельство. Никак нет, ваше сиятельство. Да полноте, господин хороший. Чего переживать-то? Бери телегу и едь до дому, а там и видно будет. Поле-то какое, метель не на шутку разыгралась. Того и гляди, вешки занесет.